самая невкусная конфета. Ореховый бочонок, шоколадный замок, трюфелевый, молочный. И главное, это все разные вкусы. То есть с двух сторон. Я сначала думала, что это одни, а оказалось, на каждой стороне свои вкусы. Здесь есть брусничный трюфель, фисташковый грильяж, 3 ореха, конфеты с вафельной крошкой и фундучные блины на молочном шоколаде с добавлением топленого фундука, 3 миндаля, кофейная карамель и фисташковый крем, космос кофе со сливками, хрустящий евро, космос карамель фисташка, карамельный ежик, винтаж. Ну вообще, что не читаешь, все круто. Также корзинку удовольствия Ричест. Что это было фисташковое пряное печенье. Даже печенье есть. Крепкий орешек. Некоторые, конечно, можно узнать. Но вот на самом деле, которая мне понравилась конфетка, я не совсем поняла, какая она из них. Давайте вот эти приятные предсказания с собачками. Так, давай я тебе буду по 2 показывать, ты будешь выбирать. И в этой очереди я буду их читать. Так, какие 2 шоколадки. Думаю, сердечком, да, согласна. Очень мило. И тут говорят, ты просто золото. Так, ну, а теперь какая из них? Вот это. Согласна. Это милее. Тебя любят. Эта фраза мне напоминает Пашу Волю, когда он готовил кушать с Лизан. Она его поцеловала, и он такой: меня любят, меня любят. Так, какой из них? Давай, да. Давай, наконец-то, который Бобу показывает, собачка. Ты милее всех на свете. И это правда.
здесь у нас, когда вышла замуж за богатого деда по любви, а все называют тебя девушка 18+. Так, когда пришла на свидание просто чтобы покушать. Не, ну как бы покушать дело хорошее, знаете. Да. Так, давай. Выбирай из 4. Какая тебе ближе? Вот это. Хорошо. Когда услышала, как пятиклассник обсуждает свои отношения. И на самом деле иногда удивляет, правда, то, что маленькие детки, у них отношения, но по факту, мне кажется, у каждого было, тут нечему удивляться. Детки пытаются быстрее взрослеть, и, конечно, какие-то ситуации не поступают. Интересно. Когда после автошколы впервые сел за руль при пате. На самом деле, вот у меня даже была такая история. Тоже училась на права. Получается, папа реально очень боялся, но правда потом хвастался, то, что вот я хорошо езжу и так далее, но при этом ругал, говорил, вот, дедушка не выдержит того, как ты ездишь. То, что это отвратительно. То есть у меня то иногда хорошо получалось, то не очень. Вот при этом, когда я первый раз села за руль вместе с дедушкой, мы ехали по лесу, там было полено, я начала его бежать, он просто полез водой. То есть он вообще не переживал, как я вожу. Так, у нас остались 2 карточки. Давай, гадаем. Да, вот это. Так. Когда познакомишь своих друзей между собой, а потом узнаешь, что они собирались без тебя. Но ситуация такая двоякая, я даже не знаю, как ее комментировать. Это может быть и хорошо, и плохо. Каждый выбирает для себя свое. Так, твое лицо, когда девушка запрещает тебе встречаться с женой. Ну, как бы сама по себе ситуация такая двоякая. Когда у тебя девушка и жена, зачем? Выберите одну, вы сможете найти. Так. Возьмем еще несколько ситуаций, давайте тоже пообсуждаем. Вы сами просили длинное видео, так что я исполняю. Когда друг скачал приложение для инвестирования, ну, не знаю, что тут думать, как бы хочет человек зарабатывать, пробует, почему нет. Когда в гостях невкусно, но ты это хаваешь, у тебя нет выбора. Ну, это правда. У меня в детстве была такая история, когда я пришла к подружке в ее семью. Не знаю, у меня мама так вкусно готовила, что я суп очень сильно любила. Вот. Но как приготовила ее мама, я еле впихнула в себя. Мне, если честно, не хотелось его есть. Девушка, давай наймем мастера собрать шкаф. То мы с другом сами соберем под пивко. Мы с другом под пивко. Может быть, у кого-то это будет жизненная ситуация. То, что как-то плохо собрали шкаф. Может, пили или забыли. Когда раньше мама в примерочной говорила, да никто на тебя не смотрит, кому ты нужен. А потом ты вырос и понял, что так и есть. Блин, вот это, конечно, ситуация. Ну, по факту, это правда, что у нас жизнь одна, нужно нам самим решать, что и как делать. Поэтому вы вольны выбирать и делать, как вы считаете правильно, несмотря на других, кто бы что, как ни говорил. Когда на первом свидании делаешь вид, что успешный бизнесмен, но, как по мне, лучше не делать вид, что ты какой-то другой, потому что вы просто привлечете в свою жизнь не тех людей,
даже не знаю,